и также автомобиля Volkswagen. В результате дорожно-транспортного происшествия пассажир автомобиля Лада Калина обращался в лечебное учреждение за оказанием медицинской помощи. После Вон, ёб, смотри. Который знает, вы удивитесь, все те страны, что перечислены этих стран. Он говорит ирландском, он говорит ирландском. А сюда приклеить? На свою? Да и туда, сюда. Маленькие зеркала продаются. Ух, нихуя себе!
Ёбаный в рот, блядь. На А, по-моему. Может быть, Air Swift? Нет, Аир у меня был до этого. Первый. Да, ну что авария. Сиди спокойно. Сиди, сиди, не расстраивайся, да, сиди, сиди. Да, сука, поехал отсюда нахер с дороги, мудачина. Заколупали. Сука, блюдец. Братанище! Не, ну тут же ж типа парковка, блядь. Да идите нахер, уберите это говно отсюда с дороги. Мне плевать, что он 1,5 лимона евро стоит. Ну, сука, пидоры, блядь. Андон, сука, блядь. Да им все равно до пизды. Тут сколько я? Да, конечно, блядь. Гондоны, они не имеют деньги на этом. До гроба. Смотри по встречке. Ой, сука, ламбука. Сука, чмано, блядь. Сука. 这后能够这物件，生理较少嘅啊，都500块咯啊。講500就對500块韓幣。哎呦！啊，那个浪過啊，浪到什麼啊？太強啊！你講太強啊！浪到。Дурак конченый! Идиот! Это означает не вызвать скорую, а в России по статистике 62% сбитых гибнет до ее приезда, а еще 10% во время транспортировки до больницы. В этих 72%...